Добрый день. На самом деле мы очень рады, что мы смогли поддержать и поучаствовать в развитии культуры и спорта Украины и поддержать баскетбольную федерацию. Вот. Мы на самом деле действительно понимаем и очень, очень четко осознаем, насколько важен спорт в нашей стране, особенно в части воспитания подрастающего поколения. Потому что в спорте, как и в жизни, необходимо достаточно быстро принимать решения, и нести ответственность не только за свои результаты, но и за результаты всей команды. Поэтому мы верим и на самом деле очень надеемся, что подобные проекты и участие бизнеса в развитии спорта сможет помочь популяризировать спорт и баскетбол, в частности, в нашей стране на такой же уровень, как, например, в Соединенных Штатах. И надеемся, что поддержка бизнеса позволит нашим спортсменам заниматься любимым делом. Участвовать в престижных международных соревнованиях и показывать отличные результаты уже на международной арене. В первую очередь хотел бы пригласить всех на этот матч. Я думаю, будет интересный матч. Встречаются будильники Черкасские Мавка. В разной степени готовности мы подходим к этому матчу. Это только начало чемпионата. И поэтому я думаю, что будет интересный матч. Что бы я хотел бы? Я хотел бы увидеть такие же трибуны, которые были на матче сборной Украины и Словении. Хотелось бы, чтобы на каждой игре, и первостепенная задача наша, привлечь как можно больше болельщиков, чтобы они приходили, чтобы был горячий зал, была поддержка зала, чтобы люди приходили и болели не столько там за будивельник, в частности, а вообще за украинский баскетбол. Ну, поздравляю всех с началом сезона. Сезон намечается быть интересным. Видно, что много команд и хорошо скомплектированных. Будет хорошая конкуренция. Мы как бы немного на стадии комплектации. Поздно присоединились игроки. Мы еще ищем друг друга. Стараемся взаимодействовать между собой. Но надеюсь, что кассами уже будем показывать хорошую игру. Ну, по-перше, я би хотів подякувати бізнес-партнерів. Партнерів це соціально. Тому що якщо ми говоримо сьогодні про всю країну, ми хотіли би, щоб у нас вся країна була командою. А команда одна велика, вона з маленьких команд. І без підтримки бізнесу цього не буде, у держави не вистачає сьогодні грошей і на війну, і на спорт. Ми живемо в такому непростому зараз стані і кожна копієчка на спорт це велика шана і подяка, скажімо, в прикладі, скажімо, з Таска Мержбанком. Дякуємо в першу чергу Сергія Леонідовича Тігіпка за те, що вони знаходять і податки платять, повірте мені, сполна, а також і зарплати не маленькі платять з податками, і не в конверті. А ще знаходять гроші, скажімо, для студентського баскетболу. У нас в цьому році буде грати десь 150 команд і також стати офіційним партнером федерації. Дякуємо, і я би попросив медіа, якщо можна теж допомагати нам, щоб спонсори бачили, що ми їх шануємо. Це перше. Грати ми будемо м'ячами Вілсон, як і в тому році. І з дня на день кожна команда отримає ці м'ячі, чудові м'ячі. А жінками взагалі вони будуть рожеві. Так, новий тренд. Ну, десь через два тижні ще ми не встигаємо отримати, тому що велика кампанія, заявки проходять, і доки там поки ще з Германії привезуть, ну таке тяжка річ. Чемпіонат буде цікавий. 11 команд в тому році було 9. Якщо пам'ятаєте, дві команди зійшли: Інфіс і Дінамо Київ. Долучилися у нас чотири команди. Будівельник повернувся в Суперлігу, і йому ще я думаю, десь за місяць-два-за два це стане справжній будівельник. Поки що ви знаєте, що Євгеній Мурзін головний тренер національної збірної. І завдання у них, наскільки я зрозумів, побороти в цьому році хімік. Ну, дай їм Боже. Спочатку подивимось в суботу на мавпи. По-друге, ну я впевнений, що ми не зможемо зібрати повний зал, і це неможливо поки що. Все буде залежати в першу чергу від будівельника, як вони будуть грати. І від того, що ми робимо сьогодні, скажімо, по всій країні в місті Києві. Ми зараз працюємо над дитячим баскетболом, і якраз завдяки таким спонсорам, ми зможемо ставити стипендії дітям, доплачувати тренерам. Тому що, от я зараз розмовляв з заступником кличка. Я говорю: я кажу: знаєте, ми провели там нараду, зібрали тренерів київських з дитячих школ спортивних. Так, от вони працюють так, як ви їм платите ви робите Вигляд, що ви їм платите заробітну плату, 2 тисячі гривень в місяць, а вони роблять вигляд, що вони готують вам спортсменів. Ну, дай Боже, що хоч куди є дітям піти, не, не, не завжди ж йти на вулицю, а хоч займатися ділом. Колись в Америці баскетбол створили якраз як соціальний від спорту. І він цим, чим чудовий, він не травматичний. Він дуже колективний, треба дати пас. і це... Будує у людей ментальність, що треба допомагати один одному, і що всі ми одна команда. Тому я буду завжди про це казати на всіх прес-конференціях. Ще раз дякую офіційного спонсора Таска Мерсбанк. Ми будемо робити все, щоб їх бачили, і щоб вони були задоволені, і щоб не закінчилась наша співпраця. Ми в тому уроці спробували чуть-чуть попрацювали, і в цьому, щоб ми на багато років знайшли собі спонсора колись. Ніколи до, скажімо, цих років, двох, ну цього останнього року ніколи такого не було, що були іскрені, ну, справжні спонсори. Це були завдання. Президент дзвонив, давав команду і хтось там давав гроші. Чи були олігархи Коломойські чи Фірташ, які теж давали гроші там, для якісь там своїх, я не знаю, завдань чи за, за... у тих, не знаю. А ось зараз вже це справжні соціальні проєкти. скажімо, ви ж бачите, студенти, 150 команд, там будемо якісь стипендії робити. За кожну копійку відчитаємось. І це вже не 100 тисяч, це вже більше мільйонів. Ну, мільйона. І е, я думаю, що у нас вже кілька таких є спонсорів, і ми підемо далі. Дякую. Михайло Юрійович, що на так розумію, будівельник зайшов в палац спорту, були всі домашні матчі проводити. Але в наступному році, в квітні місяці, форс-мажор, чемпіонат світу з хокею. По-перше, ми подивимось, як зробити таким чином, що в ці дні будівельник грав на виїзді. А по-друге, у нас є завжди за захист запасний варіант. Це майданчик, на якому гралі Мерадіан завжди колись Денді Баскет його починав. Ну у нас ще є недобудований зал. Це льодовий палац, який знаходиться на Одеській площі, якщо всі знають, і ми ставимо велике амбіційне завдання все ж таки добудувати його Вже питання. Я підняв інформаційно. Є вже інформація, що цим зацікавились депутати Київради, і я маю надію, що вони розторгнуть договір з паном. Тарутою, і нарешті Київ за 30 років побудує нормальний палац спорту на 11 тисяч. У нас скоро буде прес-конференція, ми розповімо незабаром про те, як буде проходити на чемпіонат, підготовка до чемпіонату світу 2019. Це вже буде зовсім інше. У нас буде 8 домашніх ігор. Ми війшли в 32 команди Європи. Це буде презентація, ми окремо все розповімо. Алексій, от ви займалися студенчним баскетболом. У вас таке спрямування, такий напрямок. Ви самі грали в баскетбол? Чи можливо ви на склянці? Звідки така цікавість в баскетболі? Ну, я лично играл в баскетбол, я играл в баскетбол в университете, Вот, поэтому знаю об этой игре не понаслышке и тоже поддерживаю основные черты, основные характеристики этой игры. Это командность, командный дух, низкая травматичность и достаточно сплоченный коллектив. На самом деле это очень важно в спорте и в жизни в целом. Что касается конкретно выбора, именно поддержки именно баскетбола, я думаю, что это, наверное, я, я лично, да, и мои коллеги в Таском банке тоже разделяют мое мнение, что это одно из перспективных направлений спорта, куда можно быстро и интересно увлечь молодежь. Эта игра она не требует достаточно сложного оборудования, каких-то серьезных капиталовложений. Поэтому, популяризируя этот вид спорта, мы его популяризируем не только в спортивных залах, да, но и во дворах, на детских площадках и так далее. То есть мы можем вовлечь детей в здоровый образ жизни, в здоровое воспитание. Комплектация и Миша, это, это, понятное дело по сырности говорил, но в целом, если кто-то вот из более реальных, скажем так, игроков либо на просмотре, либо, скажем так, вот лишь там контакте по поводу того, что они могут стать новичками в бюджетах сейчас? По Я думаю, что сейчас пока рано об этом говорить. Я могу сказать, что правильно вы говорите, что комплектация не закончена. Она идет и продолжается. Идут переговоры и со сборниками Украины, которые на сегодняшний день оказались невостребованы за границей. То есть работа идет, но конкретики пока сказать не могу. В ближайшее время вы узнаете. Вот. Может быть даже... Завтра какие-то изменения будут, поэтому боится вспомнить. Михаил Юрьевич так сказал. Я в курсе всех дел. Я в курсе всех дел. Поэтому подождем. Подождем, комплектация продолжается, и надо немножко времени, чтобы полностью ее завершить. По позициям тоже смысл пока не будет. Пока нет. Банально можете оценить, пожалуйста, вот. Тот состав, который сейчас завтра будет играть против Мап, насколько все-таки так все пока стоит осторожно воспринимать или более-менее есть. Более есть в Не, с каждым днем прибавляем, прибавляем командное взаимодействие, поднимаем физические кондиции, вот. то есть в разной степени я же верю, приехали игроки, пополнение. Самое главное, я вот согласен э, с Алексеем, то есть это командный дух, это коллектив, это вот это самое главное сделать сейчас. Потому что все разные люди с разным менталитетом, с разным характером. Сейчас сделать команду – это первостепенная задача, которая стоит передо мной. В этом сезоне в будивальник будет также в за авангардом и Тим Скуф, авангард, Динамо Киев. Все три киевские женочи команды в Суперлизе будут иметь возможность Грати в спарці з будівельниками, будівельник, а також ми лігу монстрів зараз запрошуємо, у нас там є можливість. Тобто у нас цілий день є оренда залу. Ну, це грішно було б не використовувати його для розширення скажімо, кругу наших болівальщиків, щоб вони могли прийти подивитися. І завтра будуть в 16 грати авангард Тімскуф. Я думаю, цікава гра, теж приходьте, будь ласка, якщо можна прорекламуйте у себе. Жінки, Тімскух, теж як будівельник, скажімо, ну може, в нього більше була пауза. Повертається в Київський спорт, і я думаю, що знову буде претендувати на перші місця. Вікторію, завтра головний тренер зборної проти головного тренера молодіжної зборної буде грати. Это вас дополнительный элемент. <свист> <свист> да, нет, каждая игра мы Будивельник, настраиваемся только на победу, независимо против кого мы играем. Это политика будивельника и максимальная задача, которая поставлена руководством, это играть в финале всех соревнованиях, которые возможно. Это и Кубок, это и чемпионат, Вы выйти в финал и бороться за первые места. Поэтому им все равно кого переехать. Игра... Каждая игра, тут нет никакой подоплеки, и, может быть, это для Михильсона будет более интересно. Вот. Но я думаю, что... Интрига есть. Нет, интрига будет, будет в любом случае. Да. Знаю, Михаил Юрьевич, будет интрига. Сборная пока не бывает. Почему? Я помню всегда, ребят. Для меня сегодня сборная страны ⁇ это приоритет, и все, что делается, я считаю, должно делаться во имя сборной Две у нас будет, я надеюсь, женщины тоже попадут на европейский чемпионат 2017 -го года. У нас будет два прекрасных, два прекрасных праздника в 2017 году. Это мы попали на чемпионат мужской национальной Европы 2017. И также, я надеюсь, и женщины попадут. И мне кажется, что женщины точно будут за медали претендовать. А мужчины, если Мурзин Леня с Баламбоев привлечет, я думаю, тоже будем претендовать на медаль. Кстати, там интересно, умер в мировом чемпионате, в отборочном, подписывая сейчас ФИБА договор с NBA, в, летние, в июне и в сентябре 18-го обязательное участие игроков NBA в отборочных матчах чемпионата мира. То есть это будет совершенно другое шоу. Обязательно для сборных? Или... Сборная, если пригласила, он обязан приехать, а клуб не имеет права отказать. Точно так же, как по любому игроку Европы, который сегодня есть. Сборная пригласила, он должен приехать как минимум на медобследование. Если вот как было, скажем, с Владырем Зайцевым, они не ну извините. А если не травмированный, он обязан играть, иначе дисквалификация. Так и будет по НБА игрокам. Ну так обещали вот сейчас на семинаре. От новичков команды американских и готфри он на трояуте какова его дальнейшая судьба годфри да он прошел трой -аут, он остался в команде у него был десятидневный 10 10-дневный срок закончился игрой против николаева после этого принято решение его оставить на сегодняшний день пока опасения не опасения но пока его степень готовности браума вызывает. Я думаю, что Генри Дуга доказал уже свою состоятельность. И Гудфри, в принципе, хороший игрок. Просто кондиции, которые он еще не набрал, я думаю, что в ближайшие там, две недели он достигнет того уровня и той игры, которую я жду. Что касается Маршала, на сегодняшний день пока ему тяжело адаптироваться, он позже всех приехал. И играть с Николаевым была это Тот, тот период акклиматизации, самый тяжелый, который он попал. Вот. Но я думаю, что также через две недели он выйдет на тот уровень і на ту игру, которую мы ждем. По документам, в Києві грає в баскетбол, десь 2000 дітей. На жаль, так мало. Скажімо, в всій Прибалтике, яка зараз, всі три країни Прибалтики, десь Київ. Там грає тисяча команд, там, там 20-30 тисяч дітей. А в Києві, на жаль, сьогодні тільки Клічко цим зайнявся, він вже рік займається. І от у нас буде засідання в Київраді з цього привіду, і він заступниці допоручив привести це все в порядок. Тільки з того року передали, у цьому році передали місцевим адміністра... ну, міс... містам передали <кхів> дитячі спортивні школи. На жаль, це все було на цифрах, на бумажках і ніхто нічого не робив. Я ж сказав, що ви думаєте, що ви нам платите, а ми так і працюємо. Так вони проводять їх на баскетбол. Вони так і потім не хочуть нічого робити. Ви, ви ж розумієте, якщо чесний тренер, якщо це він любить, якщо у нього є діти, там 20 дітей в команді, ну як він не прийде на баскетбол? Можливо. Ну це диво, якщо він не йде, значить ніякий він не тренер. Ви Зрозумієте, і все. Тому ми цим займаємось. Повірте мені, у нас вже десь 500 дітей приходить, да? ми всім школам роздаємо безкоштовні квитки і по 500, уже по 700 дітей приходить. Ну я думаю, що всі ці 2 тисячі ми їх не знайдемо, але скажімо, за цей рік ми наберемо додатково 2-3 тисячі дітей в секції і. У нас півзалу буде, поки не прийдуть вболівальники і не почнуть купляти квітки. У нас же всі думають, що він купляє квітки і гроші кудись йдуть. Ці гроші йдуть на розвиток, якраз цих дитячих секцій, якраз на цих студентів, на все треба там шарфік купив. Це теж іде в баскетбол. Ці гроші маєчку купив. Він розуміє, що він таким чином спонсорує свою команду любиму, і ані для цього, ні для себе купляє. Розумієте, це як внесок. У нас, скажімо, в Черкасах, коли я там працював, ми цією командою починали. Ми так і написали, що коли ти купляєш квиток, ти вкладаєш гроші в дітей в своєму ж рідному місці. Вони всі кажуть, це моя команда. Ну добре, ну внеси якісь 10, 20, 30 гривень. А у нас всі хочуть зайти безкоштовно. Це з Радянського Союзу прийшло. Це радянська влада, вона всім казала, що шара вона кругла. но она не бесконечна. Когда все заканчивается, держава грошей на команды не дає. Як у світі треба працювати. Позвольте, я хотел бы еще добавить. Вот если мы посмотрим в теплое время года во дворы, на школьные площадки, мы там увидим достаточно много подростков, которые играют в уличный баскетбол. Да? Достаточно много команд, некоторые сидят, ожидают. Поэтому на самом деле это большой потенциал для наполнения спортивных секций, для наполнения команд и популяризации этой игры. Я думаю, она просто добавит, даст толчок. Конечно, конечно. И обострит на самом деле сам вопрос того, что нужно заниматься молодежью, нужно развивать это направление в спорте, потому что оно интересно. Оно интересно в первую очередь даже подросткам, которые сами себе находят места для игры. Если их правильно организовать, если правильно и приложить к этому руку, это можно на самом деле очень качественно подвинуть вперед. Кстати, насчет нашего проекта, который мы начали год назад, и мы обещали много счетов по стране, мы нашли много спонсоров, которые оплачивают именно строительство счетов, ну, производство и установку счетов по дворам, по школам. Там, где люди хотят заниматься баскетболом, но нет возможности, еще пока местные власти не добрались на финансирование и так далее. Хотя странно, Горисман сказал, у них 10 миллиардов лежит на депозите, но пусть детские площадки строят, которые так успешно застраивали все эти годы высотками. Ну, без, без спортивных площадок, бессовестные потомки. Мы больше 300 счетов смогли в этом году организовать при помощи спонсоров. И вот как раз сейчас благодаря ТАСУ мы тоже какое-то количество счетов там возле их отделений поставим. На них будет написано ТАСКО Межбанк, ФБУ, и детки смогут бросать мячик. И нас критиковали вначале, когда мы завозили щиты и показывали фотографии, что они завозились на площадке, на которых нет ни асфальта, ничего. Просто трава или там песок и привозили туда щиты. Ну пусть пойдут эти критики и посмотрят. Все уже площадки теперь заасфальтированы. Главное, значит, со щита. Есть щит, установлен, потом находятся энтузиасты, находятся дополнительные деньги, спонсоры, депутаты, и асфальтируют площадочку и делают. Уже даже заборчики ставят из сеток, чтобы мяч не вылетал. Идет процесс. И на следующий год мы тоже, я думаю, поставим несколько сотен, тысяч, если несколько сотен счетов. Сейчас есть. Идем переговоры со спонсорами, с тем же альткомом, чтобы они продолжили этот проект. Так что работаем. Будете про это говорить, показывать, у нас будут спонсоры. Не будете говорить, показывать, у нас не будет спонсоров. Нація з перед Євро, коли, начебто, у нас ставили майданчики, тепер частина з них розкрадені, а частина закриті і там не можна грати. У нас а ні за гроші там і так далі. Это, это ви про футбол, навіть ну да, ні про ну, не про баскетбол. И у нас приклад, скажу, у нас склад. об'язательно ми місцеву громаду ентузіастів залучаємо на встановлення щита. Якщо ви знаєте, що місцеві прийшли. Встановили своїми руками, це все зробили, наш щит, потім ніхто до нього не підійде і вандалів не буде, які будуть їх зруйновувати. Ми на це маємо надію. Ну і поки що так і є. У нас в Черкасах я колись поставив більше 200 таких майданчиків, і жоден не зруйнований. уже прошло 10 лет, 5 лет. Ну, каждого года что-то добавляем. Критизируйте, пожалуйста, вот эту последнюю инициативу в ПБУ о том, что 8 игроков националь... национальных команд выбирает главный тренер, а еще 4 утверждает тренерская комиссия. Что вы написали там? Не 4, 6. Я, а, вот. Я конкретизирую. Это опыт Прибалтики, Испании, ну, скажем, ведущих 6-7 стран Европы. Как это работает? собираются детки, собирается там 32 игрока в возрасте. После этого национальный тренер, ну все это сопровождается главным скаутом у нас теперь под ковыров по всем молодым игрокам, кроме национальной сборной является главным скаутом страны, начиная, скажем, от 14 лет заканчивая 20. Собрали 32 игрока с тренерами и комиссия. Комиссия возглавляется национальным тренером, Мурзиным в данном случае, дальше Михельсон, его второй там Черний, дальше у нас Ворона Пудзырей, там Мунтян, ну то есть комиссия подковыров, они участвуют в просмотре. С 32 остается 24, через несколько дней. После этого национ... проходит неделя, национальный тренер возраста объявляет о восьми игроках, которых он берет в свою команду. Остальные шесть игроков утверждается комиссией, ну вместе с тренером. Конечно же, он поговорит, кого он хочет, а комиссия дальше решает, прав он или нет. 14 игроков. Вот у нас, начиная с 15-летнего, у 15 и эти дети будут переходить на стипендию. То есть Федерация баскетбола Украины будет платить стипендию ежемесячно, вот как раз благодаря таким спонсорам. И мы будем им платить. Вот они по возрасту будут двигаться, стипендия там, предположим, начнется с тысячи гривен, там, к возрасту ну, 20-летним тысячу уже не заплатишь, надо 3 и так далее. И это будет дополнительным стимулом другим игрокам стараться попасть в эти 14. То есть на чемпионат ей 12, но стипендия 14. То есть, ну, что бывают травмированные, как вы сами понимаете, и так далее. Национальная сборная, конечно же, это прерогатива тренеров национальной сборной, никаких там комиссий не будет. Это то, что касается национальной. Ну, по-любому, я вам скажу, конечно же, прерогатива тренера, и все это тренер, но за все отвечает Федерация баскетбола, и я так понимаю, что все равно ответственность на мне лично есть. Я, когда вдруг решили, что национальная сборная не попадает, начали комментаторы, там где вы читаете, писать о том, что все это провал Бродского. Да, ну, ребята, мяч круглый, это спорт, и поверьте мне, мы не находимся ни в конкурентном пространстве. Вокруг нас все хотят выиграть, все 54 европейские страны, ну то, что касается Европы. И мы боремся, и честно боремся, и то, что сегодня есть, это то, что осталось. И то, скажем, частная школа в Украине, вы знаете, да, что только в Черкасах, баскетбольная. И то сегодня там половина команды, игроки черкасских, черкасской школы. Ну, как некоторые в Америке находятся, некоторые в Черкасах. Для того, чтобы не было никаких разговоров, будет комиссия которая будет определять. И у нас теперь вертикаль ответственности. За все национальные сборные отвечает в первую очередь главный тренер национальной страны. Что мужское, то женское. Мы сейчас на 3 на 3 привлекли Холопова, он едет с национальной сборной в Китай на чемпионат мира, кстати, тоже не забудьте об этом писать, ребята, это уникальный шанс наш, мы впервые там попали на официальный чемпионат мира по 3 на 3, в Европе заняли шестое место, вот сейчас, в Бухаресте, женщины, 3 на 3, на официальном чемпионате Европы, на который тоже впервые попали, мужчины 11 были, там рейтинги рейтингами, я говорю про места, Мужчины, женщины сейчас поехали, вот, едут в Китай, Прошу тоже освещать этот чемпионат. Очень почетно. С 2020 года 3 на 3 будет олимпийским видом спорта. И у национальной сборной, в первую очередь женской, думаю, ну и мужской, мы приведем в порядок, будет шанс попасть на Олимпийские игры 2020 года. Ну, Мурзин тоже собрался, кстати. Вот. Ну, там очень просто теперь будет. Добавили мест в Европе. Нужно на чемпионате мира. Из 12 европейских команд попасть в семерку. То есть вне зависимости от места, всем попадешь. То есть из 32 на чемпионате 12 европейских, в семерке ты попадаешь на Олимпийский. То есть хотим увидеть баскетбол в Европе, на Олимпиаде. Ну такие амбициозные планы. Для этого нужен Лень, Баламбой, Михайлюк, Ладырь. Все они нужны. Лучшие игроки Украины. Будем за них бороться. Все, спасибо.